кабель синего цвета, да, синий цвет, такой темно-синий. Ну, да. Вот, фишка в чем? Он умеет, вот, он умеет то, что не умеет ни 213, ни наш РК-75, тем более. Вот так может. Вот так может. Вот так может. Вот. Для коротких коммутационных хвостов, которые сгибаются иногда под всякими углами, милое дело. Милое дело. Вот, заходит стандартный разъем пильки. Вот так можно перегнуть. То есть вот короткий, когда шек вот такой вот набитый, все это выходит по другому. Вот он 75-й, кстати. Вот только вот под таким радиусом. Этот можно сделать вот так. Вот. И ему ничего не будет. Уже проверено. Вот там сзади, вот он сейчас светанул. Вот там гнездо. Видно. Он там загинается как раз под углом. Вот 75-м, 213-м такой не прокатывает. Так. Цвет у него темно-синий. Вот я разделал уже. Темно-темно-синий. Значит, диаметр внешней изоляции, наружный диаметр этого кабеля у нас 9 и ну где-то 9,4, 9,5, 9,5 миллиметров. Это внешне. Значит, по оплетке диаметр 6,1, ну 6,1. Диаметр изолятора 4 и 4,7. Диаметр изолятора 4,7. И диаметр центральной жилы 1 и 1,3. 1,3, 1,4. Вот так вот он выглядит. Этот кабель. Оплетка, оплетка все-таки двойная на нем. Вот я сдвинул наружную оплетку. Скажем так, второй слой. А вот он, первый слой под ней. Очень здорово. Оплеточка двойная, хорошая. Но производителя на всем этом кабеле не указано. Сейчас я сделаю еще замеры этого кусочка. Так, ну вот, померил я замечательный кабель. Емкость, индуктивность. Прибор довольно-таки точный. Хорошо мерить маленькие емкости индуктивности. Про нано-ВНА в нашей деревне слышали? Не слышали. Значит, вот у нас отрезок кабеля 8 сантиметров. Ну, хотя длину нам не важно. Просто для понимания. Формула работает на любой длине. Значит, емкость у нас получилась 8,2 пикофарада. Индуктивность 0,17. Считаем волновое сопротивление кабеля. Получаем 46 Ом. То есть он 50-омный. Он 50-омный, понятно, какие погрешности. Все четко, все посчитано. То есть 50-омный замечательный такой кабель, который умеет гнуться. Вот, покажу еще раз. Прям вот так. Можно вот так. Вот на таком вот маленьком отрезочке. Как угодно можно завернуть. Можно из разъема выводить вот так. Вот так. Вот, за разъем держим. 213 так не умеет. Ну, наша РК тем более так не умеет. Вот, наша РК более толстый, будет еще более дубовый. Импортные тоже далеко не все так умеют. Кто производитель, но есть подозрение, что радиолаб. Радиолаб обычно маркирует, здесь никакой маркировки нет. Достались мне эти кусочки. Подарили. Два кусочка, один здесь стоит. Второй вот перемычка, и третий тоже сейчас будет сделан. Перемычка кабельная. И был бы очень благодарен, если бы кто подсказал марку кабеля, где такой добыть. Все, спасибо. Еще к вопросу разъемов тоже. Разъем стандартный пилька. Это под 213. Это диаметром меньше, чем 213. Но за счет того, что у него двойная оплетка, как раз он замечательно накручивается очень плотно. Вот. Все. То есть к вопросу разъемов не надо поднимать такие. Разъемы там специфические городить. Диаметром он немножко другой. А под него замечательно подходит 213 обычно. Ну вот, ради понимания.
обычно 213, наружный у него 12 и внутренний у него, мы как не померим, да не надо цифры, что я так назову, на себе же. А внутренний у него как раз 10,5. Вот как раз вот эта оплетка, она и получается 10,5, очень плотно, хорошо накручивается. Надо, чтобы контакта не было. Все, спасибо.